А кто ты по гороскопу? Я лев, а ты? А я раком могу стать. Не, если бы ты была бы от меня беременна, ты бы родила. Сразу. Я не была бы от тебя беременна. А я бы в чай подлил бы. И как раз на прошлый Кого в вопрос. чай подлил? Ты думаешь, если это выпить, то можно забеременеть? Конечно. Я бы хотел сняться в видосе, ну, с вами тоже, типа, ты моя девушка, но, типа, потом меня связали, я смотрю, как вы там крутитесь, я на это смотрю, классно было бы, да? Офигенно. Вообще охуенная идея. И я такой, no, Дэвид, no, а он такой, yes, yes, Артур. И А что это? Охуенно. Да зачем ты открываешь? Небесный Я какой раз человек. это вижу уже? Да, я вижу раз сотый уже. Пожалуйста, закрой швабры свои вот эти. Бро, небеса плачут. Блядюга, сука, ёбана, блядь,